В ім'я життя, миру і любові таким духовно-філософським змістом сповнене все життя колишніх воїнів інтернаціоналістів афганців, і під такою назвою у світ вийшла друга збірка творчих доробок учасників літературно-художнього конкурсу поезії, прози та малюнку. Конкурс був започаткований у 2014 році Харківською міською спілкою ветеранів Афганістану і вже вдруге. Проводиться за підтримки Центру практичної допомоги учасникам бойових дій єдиної соціальної мережі міста в конкурсі брали участь як учасники міжнародних військових локальних конфліктів, так і учнівська молодь Харкова. Близько 300 кращих робіт конкурсантів зібрано в альманах. Через війну в Афганістані пройшло більше 160 тисяч українців. В цій війні 10 дісілітні. Участвовало более 12 тысяч харьковчан. 242 человека из них погибли. А что об этой войне знают наши молодежи? В первый этап, в прошлом году, мы поняли, что дети знают очень много. Дети, внуки, и даже те, которые вообще не имеют никакого отношения к афганской войне. Сегодня мы участвуем во втором конкурсе литературного художественном Я бы от всего городского союза пожелал всем участникам конкурса хорошего эмоционального подъема. Всех вас поздравляю с победой, потому что вы все победители. Очень много я посмотрел работ самих участников боевых действий. Не только Афганистана, мне очень приятно. Здесь и Чехословакия представлена, и еще ряд конфликтов, и новые события по АТО. Это то, что когда ребенок пишет, пропуская через себя, прочувствует, это на всю жизнь. что Сердце стало у всех ледяное О любви и мечте забываем И все чаще близких теряем За идею слепую, не близкую нам Мы не слышим и спорим друг с другом Но помните, братья не на каком-то конце планеты, Ведь для нас, для всех, земля одна. Слова, которые пропел нам ребенок, и тот смысл, который он нам передал своим сердечком, по-моему, это именно то, что сегодня должно наполнять наш зал, наши головы, наши сердца, и вообще всю нашу с вами жизнь. Заступник міського головы Светлана Горбунова-Рубан, как творчая людина, поделилась с присутствующими и своими поэзиями, сповненими філософського известным мне нравятся мои одежды. Они из веры, из надежды. Я их себе сама пошила, чтоб было в них тепло, как прежде. Я соткала из солнца скатерть, чтобы не выйти нам на паперть, чтобы ни хлеб и ни вода не пропадали бы никогда. Из нити я связала плед чтобы уберечь нас всех от бед, моих друзей, родных и близких, и пожелать больших побед. А эта нить — мое терпение. Я оборвать его не дам. Своей любовью и умением я эту нить вручаю вам. Любите всех, родных и милых, и пожелайте счастья им. Мое терпение даст вам силу. Вы сделаете его своим. Этот музей, в котором вы сегодня находитесь, все участники этого конкурса замечательно живет не только как музей, проводя здесь экскурсии, рассказывая о героических подвигах многих-многих тысяч участников афганских событий, локальных войн, а сегодня І учасників, які захищають нашу независимость і суверенітет в зоні АТО. Вшановуючи героїзм і звитягу колишніх бойових побратимів афганської війни, котрі сьогодні в зоні АТО захищають Україну. В травні 2015 року в музеї діорамі Афганської війни з'явилася тематична зала, присвячена подіям на Донбасі. До речі, за традицией этого музея все речи, что входит в экспозиции, справжние с поля боя и имеют запах пороха, бо неодноразово рятували жизнь хлопцам. Цель создания этого музея сегодня для того, чтобы в очередной раз проинформировать в первую очередь население Харькова о том, что на самом деле происходит сегодня в Украине на территории Востока Украины. Я сам горловчанин, поэтому мне безумно больно. Заслізамісне спомінаю, що моя ворога сьогодні повнорозручно стані. Це потрібно уявити і зрозуміти наскільки нелегко з мирного життя зробити крок туди, де рвуться міни, строчать кулемети, взяти в рук зброю і стати бійцем на передовій. Але є таке горде і міцне слово солдат, захисник вітчизни і звичайні хлопці мирної доби. Серед них и харків'яни с честью выполняют свой обов'язок перед страной її громадянами, гражданами, своими родными близькими. Я работаю в областной Центральной клинической психиатрической больнице 4 года. Вот. И когда из Московского района нам предложили желающие есть ли пойти добровольцами, а то я пошел, попал в Башкировку, 92-ю бригаду на должность рана прошли усиленное обучение по стрельбе, ночные стрельбы по мишеням. И уже 21 августа я был в зону АТО. Ушли на помощь Иловайску. от сильный обстрел. Меня ранило в спину. Сзади взорвалась мина. Меня подкинуло, я на какое-то время потерял сознание. Потом пришел в себя, ну, руку под бронежилет засунул, у меня ладонь провалилась. Ну, надо сказать, что пример мужества и отваги показали наши бойцы, потому что десантник Юра Чернышевский перевязал меня под обстрелом, наложил свой индивидуальный пакет, ну, спас меня. Я прошел реабилитацию в Киевском госпитале, потом в э, Ирпинском госпитале, я учился ходить. Три неділі. Потім попав сюди в Харківський госпіталь. І вже вернулся в честь. Да, я по-прежньому в войсках. У час воєнних подій на Сході колишні воїни-інтернаціоналісти звичайно не залишилися осторонь. А маючи афганський бойовий досвід, змушені були взяти зброю до рук. Більше 200 українців. Котрі свого часу пройшли вогненними дорогами Афганістану, загинули на рідній землі у Донбасі. Ось він смертоносний дріб'язок осколків снаряду, що миттєво забрав життя Олега Міхнюка. Повний кавалер орденів за мужність та двох орденів червоної зірки, маючи чотирьох дітей, він по-батьківськи. Оберігав молодих бійців в зоні АТО під час смертоносного дощу з градів, а з травня 2015 року став сучасним зірцем звитяги і геройства для підростаючого покоління. Его опыт боевой был востребован как раз в этот самый начальный период на территории Славянского района, когда там все это дело начиналось. И сегодня в современной войне, немножко другие условия, идет радиоперехват обычных телефонных переговоров, когда после возвращения из ночного рейда они просто вышли на связь рано утром с членами семьи. Их в этот же момент моментально и накрыли. Где он получил смертельное ранение. Вот от минометов 120 калибра. Вот он максимально как бы, пытался разогнать, когда начался обстрел, молодежь. Сам не успел и получил смертельное ранение. После того, что случилось 16 декабря на Майдане, он принял решение встать на Майдан на защиту своих детей. У него две дочери и два сына. Но больше всего, что вот этим он был возмущен, когда были избиты дети. Наверное, его бы ничто не подвигло встать туда. Другой причины бы не было. Ну, а все, как стали развиваться события, естественно, он не мог поступить иначе, по-другому. Я уже знала, что если будет боевые действия, он туда пойдет. Июнь, июль он ездил туда, просто смотрел, волонтерам помогал, снабжение организовывал туда. И он говорит, я не могу допускать, потому что многие мальчишки просто гибли неосознанно, по своей неопытности. И афганцы, и единственные люди тогда были, находящиеся в Айдаре, которые начали обучение прямо там, на линии фронта. Простите меня. дома ждет, пугаясь предчувствий, мама, как дальше нам с этим жить, как сердцу не разорваться, кто будет здесь отвечать, не может все так. Чо люди, як з нами, це случилось. Ачнітесь, проснітесь, щоб горе остановилось. Розуміючи, що патріотизм не закладений в генах, а є явищем соціальним по своїй природі і тому не успадковується, а формується, колишні воїни-інтернаціоналісти Харківської міської спілки ветеранів Афганістану. У своїй громадській діяльності першочергове значення приділяють співпраці з молоддю, роблячи при цьому акцент на соціогуманітарний підхід, бо без історії власної родини, села, міста не може бути загальної історії. Тому другий творчий конкурс духовно-філософської поезії, прози та малюнку в ім'я життя, миру і любові взяв за мету об'єднати насамперед покоління в родинах. Подродите почуття гидности и гордости за батька чи діда. Спросил когда то у отца, служил ли ты в Афганистане? Ответил он служил сынок, писал на танке письма маме, писал что кормят хорошо, что отдыхаем сидя у костра в то время как таскал снаряды и жил под тенью блокпоста. Спросил когда у отца, что за страна Афганистан? Отец ответил твердым взглядом ребята, духи и тюльпан. Только я Костянтин написал такие вирш, надрукували. Мне очень приятно. И я вспоминаю такие рядочки. Наша песня еще не сложена и никем пока не пропета. Наша песня еще рождается в этом белом весеннем цвете. Эти рядки написал Борис Кульчицкий, поэт, который погиб буквально в первые дни войны, великой вечезняной. І от Зараз знову йде війна, і це покоління вже пише свою пісню. Вона народжується знову в цьому білому світі. І хочеться, щоб мир прийшов. Але цей мир треба відстоювати. Треба відстояти нашу незалежність. Наша Україна це наша земля. І наші діти самі це відчувають і дасть Бог відстоїмо всім мирам. Дуже важливо, коли включаются в работу дети. Героика патрического воспитания и построена на том, когда дети смотрят материалы, узнают о своих родственниках и о них пишут. В частности, хочу представить Дарью Жукову, внучку моего боевого командира Владимира Ивановича Жукова. Мы в Афганистане на одной точке, в одном взводе, мои командир, я подчиненный, но выстояли, выжили, вернулись. Я написала в реферате о своем дедушке, полковник Жуков Владимир Иванович, воевал и выполнял свой интернациональный долг в Афганистане с 83 по пятый год. Я им очень сильно горжусь, что он, ну для меня он лично герой, то, что он воевал. Я хочу, чтобы будущее поколение, поколение детей, которые потом вырастут, чтобы они знали о войне только в книжках. Я за мир на земле, и чтобы все было хорошо, никогда не было войны. И хорошо, что Геннадий Иванович он вдохновляет своих сослуживцев и создает условия, где люди могли бы вспомнить былое, где бы они могли отдохнуть душой, поспоминать и как-то вот этот осадок психологический, который на душе, он как-то вот оседает, и люди спокойно потом могут уже адаптироваться, социально адаптироваться в обществе. Геннадий Иванович, а много было работ, посвященных уже последним событиям, происходящим Конечно, были работы. Я тебя посещали госпиталь для инвалидов войны и беседовали с участниками, то, естественно, это все трогает, и как они проводят с ними встречи уроки мужества. То есть это все отражено. Когда мы пошли в госпиталь, мы собирали в школе подарки, сувениры тем людям, которые за нас стоят и воюют. Мы собрали все, что нам нужно, мы подготовили им песню, мы сердцем просто шли туда и всей душой. Когда мы туда пришли, смотря им в глаза, мы просто начали осознавать, как серьезна эта война. Они плакали под наши песни, когда им раздавали подарки. После посещения госпиталя меня вдохновило написать о том, как мы ходили туда, о том, что мы видели, все нам показанное. То есть это все очень сильно трогает и, и дает какую-то стимул писать о том, что там происходило. Засновники творчого фестивалю ім'я життя, миру і любові, Харківська міська спілка ветеранів Афганістану своїми заходами спрямовує процес виховання патріотично налаштованої молоді через призму сприйняття духовно-історичних традицій через героїв, що живуть поряд. Цей синтез вважають, воїни афганці має стати контуром української національної ідеї, котра вібрала в себе всю систему цінностей. для объединение народу. Каждый день мы слышим из СМИ о том, что несколько человек, там человек погиб, человек ранен, и после этого спокойно идем на работу, на учебу, занимаемся своими делами. В то же время мы забываем о том, что человеческая смерть – это большая трагедия, разрушенная жизнь его семьи. Но мы этого не замечаем, к сожалению. И именно это еще было одной из целей написания моей работы. Вот так рано умудряет. Наши Два дети. самых дорогих моих человека погибло на войне. Любовь к родине, наверное, как любовь к матери, она уходит корнями даже не в детство, с этим рождаются. Ценя это, ты никогда не предашь свою страну, ты не предашь народ, частью которого являешься. Это очень важно, это, это особенно сейчас, особенно сейчас. Я написал стих об Афганистане, называется «Разведка спецназ». Я его посвятил своему папе и своему брату. В горах разбита вражья база, накрыт в пустыне караван. Постигли так огонь Кавказа, постигли так Афганистан. В боях не трогнули ни разу, не привыкли отступать. До те стороны бойцы спецназа всегда сумеют постоять. Я служил начальником разведки в Афганистане, полка мотоселкового. Я ему рассказывал, как разведка действует, как добывается информация, как идет перехват караванов с оружием, с боеприпасами. За кто по земли, и до Бикотні піски і колючі вітри, засідки маджахедів, туга за рідним домом не зламали воїнів-інтернаціоналістів в Афганістані, бо виховані вони були так, якщо присягають, то лише одного разу, як одного разу живуть на землі. Патріотизм, патріотичне виховання це на сьогодні актуальне як ніколи, бо війна прийшла в наш дім в Україну. Чому ми повинні умірати? спросил солдат, истекая кровью. Я хочу жить, смеяться, дышать, и не хочу расставаться с землей. Почему должны мы идти, сражаться не за свои идеалы? По земле должны мы ползти из страха от новой облавы. Почему должны в плен попадать, где нет шанса на выживание? За что любимые будут страдать, не прекращая подушку рыдания? Я хотел бы поблагодарить вас за то, что внесли нашу семейную работу в эту книжку. Я очень сильно горжусь своим отцом и хочу, когда вырасту, чтобы я стал как он таким же мужественным и сильным и э, духовитым, что он прошел весь этот тяжкий период времени в своей жизни. Хочу поблагодарить своего отца за то, что он у меня такой хороший. Спасибо большое. Получив предложение поучаствовать в этом замечательном литературно-художественном конкурсе, я не могла не воспользоваться возможностью поделиться об истории своего героя, двоюродного дяди Седых Михаила Владимировича. Он был награжден многими грамотами, почетными орденами за мужество и героизм. Получив психологические и душевные травмы на этой войне, которая считается одной из самых жесточайших и затяжных войн XX века, сейчас он обладает авторитетом отца двух детей, построил собственноручно дом и держит там хозяйство, выращивая свою собственную лошадь. Під час патриотичного заходу стала приемным приятная несподиванка Микола Десятников. Відповідальний секретар харківського відділення Національної спілки журналістів України вручив посвідчення члена спілки журналістів, студенту, активісту Олексію Ягодці, переможцю конкурсу ім'я життя, миру і любові 2014 року. Дуже приємно, що молодь вливається у справу. Освітлення тих подій, які були в 45-му році, може і раніше, які були в Афганістані, були. І, на жаль, зараз продовжується лиховіття на нашій землі. Дитячі малюнки. Одна із номінацій літературно-художнього конкурсу в ім'я життя, миру і любові. Мовою символів. Зрозумілих кожній людині. юні художники-аматори. Спробували передати духовно-філософський зміст заклику до дорослих, очистити свої серця і душі від ненависті і ворожнечі, припинити вогонь і повернутися до мирного життя. Кожний малюнок був твердженням того, що діти хочуть жити в єдиній і мирній Україні. Как каждый ребнок я хочу, щоб моя страна була мирной і счастливой. В рисунках я нарисовала то, чого я хотіла бы, щоб никогда не повторілась. Досі ніхто не замислювався про необхідність проведення подібних заходів. Але зараз як ніколи усвідомлю, що хочеш бачити безхмарне небо над теренами України, і саме це стало причиною того, що я взяв участь у цьому конкурсі. Загріває нематеріально. Согревает листик от ребенка с ладошкой. Извините. И когда очень страшно, дотрагиваешься до него, уже не страшно. И знаете, вот это вот, это детские поделки. Мне говорят некоторые, это что ты фенечками обложился. Это не фенечка, это символ с которым я после госпиталя поехал в АТО. Это цвет нашего флага, нитка жизни. Если в бою что-то произошло, то ли ранение, то ли какая-то нестандартная ситуация, а нужна веревка, ты снимаешь это с руки, раскручиваешь, выдергиваешь, и это трехметровый канатик, которым ты можешь перевязать другу рану, наложить шину, Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, годину щасливу і радості мить. Любіть в годину не ходи. Ці рядки належать Перу Володимира Сосюри, можливо, колись через роки майбутні покоління будуть цитувати когось із сьогоднішніх лауреатів другого літературно-художнього конкурсу, духовно-філософської і громадянської поезії та прози. в ім'я життя, миру і любові, започаткованого Харківською міською спілкою ветеранів Афганістану.